Умасима — небольшой остров, расположенный приблизительно в 10 километрах к северу от острова Кюсю. В течение десятилетий он был одним из тех мест, где бездомные кошки жили почти самостоятельно. Местные рыбаки и туристы подкармливали их, а сами кошки помогали поддерживать экосистему, уничтожая грызунов. Их численность стабилизировалась около сотни особей, и остров получил статус кошачьего рая. Люди приезжали на остров специально, чтобы посмотреть на это необычное сообщество. Кошек, спокойно прогуливающихся по деревянным настилам, рыбацким лодкам и заброшенным складским помещениям. Фотографы запечатлевали их в естественной обстановке. Туристы дарили им лакомства и кормили. Казалось, что они легко справляются с жизнью в условиях острова, где отсутствуют привычные проблемы больших городов. Ситуация резко изменилась в сентябре 2017 года. Сначала начали умирать единичные животные. Возможно, это было воспринято как несчастный случай или случайное отравление. Однако вскоре число погибших начало быстро расти. В течение нескольких недель популяция сократилась с сотни до менее чем 30. Смерть животных сопровождалась ярко выраженными симптомами. Судороги, выделение пенистой жидкости из пасти, резкое ухудшение состояния после потребления пищи. Это говорило о том, что смерть наступала быстро и мучительно. И в то же время массовость и характер симптомов вызывали сомнения. Разве это могла быть просто болезнь или естественная причина? Зоозащитники с местных некоммерческих организаций втянулись в дело. Они фиксировали случаи гибели животных, собирали фотографии, проводили первичный осмотр трупов кошек. Неравнодушные волонтеры даже устанавливались рядышком, когда обнаруживали мертвых животных, чтобы собрать образцы корма, которые им предлагали. Выяснилось, что подозрительной оказалась еда — рыба с синим оттенком. Это был ассортимент рыбных продуктов, вокруг которых не было ни маркировки, ни упаковки, просто голая рыба на земле. Ее запах и внешний вид выглядели нормальными, но при ближайшем рассмотрении обнаруживался странный оттенок, будто ее обработали химикатами. Случаи совпадали с моментами появления на острове рыбы и с момента их съедения. Появлялись симптомы, которые справедливо указывали на отравление. Активисты находили рыбу и начинали подозревать преднамеренное действие. Кто-то специально разложил отраву, рассчитав, что животные это съедят. Но вопрос оставался, кто и зачем, и почему никто раньше не пострадал. В октябре 2019 года материалы по делу передали в полицию Кюсю. На этом этапе велись формальные заявления, начались экспертные анализы найденных образцов рыбы, проводился допрос свидетелей. Однако расследование не сразу продвигалось. У полиции не было свидетелей, нет очевидных улик, и химические экспертизы проводились медленно. Между тем волонтеры продолжали собирать улики и поддерживать общественный резонанс. Обращались в СМИ и зоозащитные органы, рассказывали свою версию происходящего. Появилась версия, что отраву могли использовать не только специальные средства против крыс, но и сильнодействующие средства, дополнительные токсические вещества, действующие через пищеварительную систему. Ключевой поворот произошел, когда журналист из газеты Майничи Шимбун начал собственное внимательное расследование. Он обнаружил, что на остров приезжает пожилой мужчина из Китакюсю, регулярно разлагающий на готовальнях рыбу, похожую на ту, которая вызывала отравление. Журналист установил факт незаконной деятельности. Наблюдал в момент, когда мужчина раскладывал рыбу. В результате он поймал его фактически на месте преступления. При этом мужчине предъявили образец рыбы, который совпал по характеристикам с тем, что находили рядом с погибшими кошками. Мужчина утверждал, что его цель была не кошки, а вороны, птицы, которых он считал вредителями.
Возможно, он держал на острове ульи или другие объекты, мешавшие ему, и решил очистить территорию. Известие о том, что под видом защиты имущества он использовал сильнодействующие токсины, вызвало возмущение. Для экспертов стало важно установить, какой именно токсин использовался. Если это средство, запрещенное исключительно для птиц, а не опасное для млекопитающих, можно было бы понять границу вины. Однако в ходе экспертных исследований было обнаружено, что яд не ограничивался птицами. Он наносил ущерб и кошкам, вызвал гибель. В Японии действует закон о благополучии животных, который запрещает жестокое обращение с животными, включая ненужное причинение боли, страданий или смерти. Если вина будет доказана, мужчину могут обвинить по ряду статей, от создания экологической опасности до намеренного убийства бездомных животных. Важно, что дело имеет не только уголовно-правовой аспект, но и экологический. Ведь кошки на острове выполняли естественную функцию — регулировку популяции мышей, и их исчезновение могло привести к вспышкам грызунов и связанной с этим угрозы для экосистемы. После публикации журналистских расследований в СМИ по Твиттеру и Лайн началась настоящая волна отзывов. Люди выражали возмущение и требовали жесткого наказания. Соцсети активно обсуждали возможность введения меры компенсации за гибель животных, а также задержания подозреваемого на время судебного процесса. Часто пользователи высказывали мнение, что людей, убивающих животных без дискуссии, надо лишать права в дальнейшем держать животных и накладывать ограничения. Подобное обсуждение — сигнал общества о растущем внимании к защите всех форм жизни и росте значения этических стандартов. Сегодня на Умасиме остается ограниченное число кошек. Зоозащитники поставили задачу организовать спасение уцелевших животных и найти им безопасное место для постоянного проживания. Планируется приют на материке, стерилизация и вакцинация, а также программа по адаптации к новым условиям. Но это процесс не быстрый, необходимо отбрать здоровых, физиологически полноценные особи, оценить их возраст, обеспечить транспортировку. Многое уже сделано. В приютах в префектуре Фукуока выделены пространства, готовы принять несколько десятков кошек. Мониторинг и быстрая реакция. Важно, что вмешались неравнодушные люди, как волонтерские организации, так и СМИ. Социальное давление. Когда общество следит за такими случаями, расследование ускоряется, а виновник может быть привлечен к ответственности. Необходимость законодательной базы. Закон о защите животных дает право действовать не только после, но и в профилактике трагедий. Экологические последствия. Убийство кошек может привести к нежелательной вспышке численности грызунов, что повлечет за собой проблемы для местной фауны и гуманитарную катастрофу. Болезни, угрозу урожаю, инфраструктуре. Этический выбор. Даже если кто-то считает птиц вредителями, это не значит, что они имеют право безнаказанно применить яд на общей территории. Как мы должны реагировать, если становимся свидетелями жестокого обращения с животными? Насколько важно применение общественного давления в обеспечении справедливости? Если у кого-то есть конфликты с птицами или другими животными, какие гуманные способы существуют, чтобы решать такие проблемы? Нужны ли более серьезные меры для поддержки таких островных сообществ, где животные живут в особых условиях? Что вы думаете об этом случае? Был ли виновник справедливо наказан? Какие еще меры можно было принять, чтобы предотвратить трагедию раньше? Как, на ваш взгляд, следует опекать и защищать животных, живущих в условиях таких островов-колоний? Пишите свои мысли в комментариях. Это очень важно. И, конечно, ставьте лайк и подписывайтесь, если вам не безразличны темы защиты животных и экологии. Вместе мы можем сделать мир добрее.
Животные несут с собой не только радость, но и ответственность. Когда мы берем перед ними обязательства, будь то подкармливание бездомных кошек или забота о диких существах, мы должны отвечать перед ними не меньше, чем перед людьми. До встречи в следующих выпусках, где мы будем говорить про добрые дела, борьбу за справедливость и способы, которыми мы можем становиться лучше и делать мир чуть светлее.